Характерною особливістю сучасного виробництва в Україні є наявність шкідливих і небезпечних умов праці. З 25 квітня на Марганецькому гірничо-збагаченому комбінаті розпочався тиждень охорони праці, а 28 квітня відзначається Всесвітній день охорони праці. Цій темі присвячений наш репортаж, який ми провели на шахті 14-15, яка проходила всі дні комплексну перевірку, а також на шахті 9-10 комбінату. Тема своєчасного проходження передзмінних медоглядів, а також профоглядів працівниками шахти. Підймалося в кабінеті начальника підземного підрозділу номер 910. Домочну участь один чоловік не пройшов медосмотр. По плану должно 8 чоловік, пройшло 7. Один не пройшов. Так само 23 числа о 22:40 участок УКТ. 8 должно присемейний медосмотр, пройшло 4 чоловіка. 24 числа в 6:00 00 по по обычному участку должно пройти 13 чоловік, пройшло 12. И 22 числа участок УКТ по плану должно пройти 6 человек, прошло 4. Я вчера Сергею Владимировичу звонил, пояснение с инженера технического персонала, почему их работники были, если эти люди допущены все-таки в шахту, может быть какие-то причины, я не знаю, сейчас будете, пусть ИТР пишет пояснительную записку, по каким причинам эти люди были в шахте, но не прошли предсменный медосмотр. Медосмотры проходят все. Если такой случай будет выявлен, что действительно человек был допущен без прохождения присменного, то по любому ИТР участка будет наказана. Те, кто допустил человека, в принципе, таких вещей у нас как бы не бывает. Предсменный медосмотр включает в себя замер артериального давления и прохождение на алкогольное опьянение. Есть нормы, требования, вот Елена Викторовна подтвердит, как стерилизуются наконечники. Это все нормы, инструкции согласованы, Здесь ничего страшного нет. Ну, люди от недопонимания все-таки отказываются проходить. Но ну, это часть разъяснительной работы, административной. С людьми надо работать, разъяснять не только у нас плановые показатели, но и работа с людьми. А тем часом на шахте 14-15 распочалась комплексная перебирка. Чем еда для специалистов комбината питания охорони праці, мы дізнавалися безпосередньо у них. Вопрос охраны труда на шахте и во всем комбинате стоит на первом месте, так как и выполнение всех показателей, добыча и проходка. Каждый день выдаем наряд на безопасные работы, доводим людям до сведения, повторяем, делаем инструктажи. Техника безопасности это жизнь и здоровье наших людей. Ярослав Иванович, как вы думаете, вот вопрос охраны труда: он может иметь какой-то срок давности, допустим, или можно им заниматься, допустим, сегодня, а завтра о нем забыть? Охраной труда надо заниматься постоянно, даже во сне. Поэтому охрана труда это та работа, которая. Постоянно должна проводиться в любом подразделении комбината, ну и вообще на любом производстве, в любой сфере жизнедеятельности человека. Ну, я считаю, что каждый работник комбината не должен проходить мимо нарушений, недостатков на шахтах и других цехах. Всегда нужно обращать внимание на нарушение охраны труда, говорить об этом, делать какие-то предписания, замечания чтобы их в кратчайшие сроки устраняли, чем мы и занимаемся. Андрей Валерьевич, ну вы, как никто другой, осуществляете эти проверки, правда? Вот в частности, сейчас мы на шахте 14-15. Вот за, год, за года работы, что вам показала же ваша профессия, какие выводы вы они сделали? Охрана труда, что это такое? Ну от охраны труда зависит очень многое, в том числе и выполнение производственного плана. Если на каждом рабочем месте нормальные, здоровые условия труда, то люди будут с другим настроением лучше работать, лучше давать тонны руды, лучше выполнять все показатели. Потому что все зависит от того, как люди даже дошли до своего рабочего места. Если они шли по нормальному габариту выработки, по нормальным трапам, там было сухо, они уже пришли даже на большое расстояние с другим настроением. Если забой обеспечен всеми необходимыми материалами, планки, затяжка и так далее, то люди уже Будут выполнять то, что у них должно быть первоочередной задачей. Потому что везде, во всех инструкциях по охране труда, написано первое: что каждый, придя на свое рабочее место, должен осмотреть и привести его в безопасное состояние. И только после этого приступать к выполнению работы. Вот сейчас на шахте 14.15 как раз идет комплексное обследование состояния охраны труда. В этом комплексном обследовании участвуют все службы комбината, и мы комиссионно будем спускаться в шахту, посещать рабочие места и делать соответствующие выводы. По итогам проверки, конечно, будет приказ по комбинату, подготовлен проект. Да, я хочу сказать, что все наряды, все начала смены у нас начинаются именно с вопросов охраны труда. Сегодня эта неделя уже является для всего комбината неделя охраны труда, для шахты она является в том числе неделя охраны труда, поэтому на этой неделе мы уделяем особое внимание вопросам охраны и труда. Сьогодні нас уже уже спецвже спеціалісти комбінату, в тому числі служба главного механіка, служба главного енергетика, комплексна проверка, спеціалісти производственного направлення. Ми в тому числі на тенділю діляємо очень серйозне внимание опросам охорони труда. Охорона праці це дуже великий кропіткий аспект роботи. Скільки людей працює в цехах, зокрема в шахті? Чи є дозвіл на роботу? Чи оформлені відповідним чином документи? Все це і не тільки у полі зору структури охорони праці. на производстве каких-либо работ инженер персонал идет в медпункт и проверяет прохождение предсменного медосмотра, о чем ставится медсестрой здравпункта печать, число, подпись и указано, сколько человек прошло предсменный медосмотр согласно книге. на Каждой фамилии ставит подпись свою. Вот мы видим, что этот человек не проходил досмотр, почему вот поставила отметка от а да, Нет, он был приведен в другой забой, он прошел по забою первой панельной откаточной. Хотя сначала было написано на первой панельной конвейере. Ольга Вячеславовна, ну я примерно Андрей Сергеевич только что так подробно уже рассказал. Я, в принципе, поняла: фронт вашей работы. Это вот все время вы езжаете в цех и. Все время выезжаю в цех. Ну, в подземных цехах зачастую я проверяю документацию это книги наряда, журналы инструктажи, журналы ознакомления с запасными выходами, ну и так далее. Вся текущая документация инструкции есть часть цехов, которые закреплены непосредственно со мной, но это поверхностные цеха, такие как автоцех, ЖДЦ, РСЦ, ну и так далее. В тех я проверяю и технологию, как она выполняется, соответствует ли она требованиям охраны труда, есть ли нарушения или нет. А в подземные цеха в основном идет документация, либо поверхностный комплекс. Как часто? Это каждый день у вас какой-то цех? Или... Ну, практически три дня в неделю мы выезжаем в цеха. Каждый день разный цех. В принципе, за месяц мы посещаем все цеха комбинат. В принципе, сказал Андрей Сергеевич хорошую фразу, с людьми нужно работать, людей нужно воспитывать, учить в культуре охраны труда. Вот вы воспитываете, как получается? Конечно, а куда же деваться, это моя работа. С людьми надо уметь общаться для того, чтобы донести человеку, что все-таки может быть он не прав, что для его же жизни и безопасности лучше сделать вот так, а не вот так. То есть нужно уметь общаться с людьми, вызывать их доверие для того, чтобы люди учились, не допускать нарушений, заботились о своем здоровье, ну и о здоровье окружающих. Все правильно, ведь Ваша служба зависит, отвечает за жизнь и безопасность людей. Совершенно верно. Непосредственно у Вас такая ответственная миссия. Вот сегодня комплексная проверка по шаге 14-15. Что обычно проверяют и каким образом вообще у Вас осуществляется работа по охране трудовцев? Ну, работа по охране труда ведется каждый день, ежесменно. Круглосуточно, можно сказать? Да? Ну да. Круглосуточно линейный персонал ⁇ это горные мастера, начальники участков контролируют э, каждый день. Плюс ночные смены выезжаем для контроля за состоянием охраны труда. Ну, документация ⁇ это проведение инструктажей, проведение ознакомления с запасными выходами работников шахты. Как с людьми удается работать в вопросах охраны труда? Сложно? Ну, люди понимают, что это необходимое некоторые сопротивляются, но находим методы влияния. Все-таки забой шутить не любит, правда? Да, ну, конечно, это очень опасная работа. Везде ну, постоянно нужен контроль за людьми. Куда-то не доглядел, тем более, если работники опытные, они со временем как бы сказать, зак ну, закрывают на это глаза. При притупляется, при может, приличие. чувство какое-то. Да. Чувство страха совершенно верно притупляется и не обращают на многие вещи внимания. Поэтому есть мастера, есть мы, руководители, которые приходят, подсказывают, на что нужно обратить внимание, что устранить, наказать, может быть даже кого-то. Ну, успехов вам. Спасибо. Охорона праці має цілодобову дію, особливо коли мова стосується цехів підвищеного ризику, якими є шахти комбінату. Вибій жартувати не буде, а вдома чекають родини. Про це слід пам'ятати завжди. Отже, пункт охорони здоров'я, який обслуговує обидві шахти 9-10 та 14-15. Ми провіряємо кожного на алкотест і, і зміряємо артеріальний тиск. У вас вже обіцяє на Ні. I don't Во время предсменного осмотра медработник достает пинцетом из емкости наконечник, одевает при работнике этот наконечник, подает его работнику. Он подул и сам работник снимает наконечник и дает его в дезраствор. То есть повторное использование невозможно, потому что он уже в дезрастворе. Дальше он проходит обработку в зависимости от того, что там находится, какой раствор. Бывает полчаса, бывает час. Они лежат, обрабатываются там, потом они, получается, промываются и сушатся в шкафу. То есть они обрабатываются термически, химически и всякими видами. То есть там не может быть ничего, потому что... Они замачиваются, они обрабатываются. Стоимости растворов, на которые используются для обработки, довольно-таки дорогие, поэтому усомниться в их эффективности ну, невозможно. Есть обработка качественная? Качественная. Мы и приобретаем препараты для дезинфекции. Первые очередные должны быть в них свойства – это обработка спида, сифилиса, всех видов гепатитов А, В, С, туберкулеза. Если этих э, свойств в этом препарате нет, мы его не покупаем, потому что ну, зачем? Во-первых, сами медработники находятся в опасности, они находятся возле данных людей, которые могут заразить тем же самым туберкулезом, тем же самым гепатитом, поэтому и ради других людей так же сам никто рисковать не будет. Поэтому обработка проводится тщательно, качественно и на высоком уровне. Многократно при проверках, при планах, при внепланных проверках у нас берут смывы санстанция и нареканий у нас по этому поводу не бывает никогда, так что здесь это такого быть не может. Сергей Алексеевич, как часто или приходилось ли вам вообще выезжать на какие-то вот экстренные случаи? Ну, были такие случаи, да, несколько случаев было. Ну, Я здесь недолго не работаю, так что несколько случаев было, да. Мы сегодня говорим об охране труда. Как вы считаете? Вот охрана труда это же ваша работа, в частности, тоже? Ну, конечно, да, да, тоже. От того, наверное, как вы быстрее довезете, да? Ну да, все же зависит, да. Чтобы быстрее довести, да, конечно. Это зависит же от человека, возможно. Как... Ну да, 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 конечно. Удачи вам. Спасибо, спасибо. Ну и охрана труда, конечно, это хороший вопрос и больной вопрос. Ну, и, слава Богу, что у нас есть в охране труда люди, которые это понимают и сотрудничают с нами, и мы с ними тоже. Ну, такое случилось, что в тяжелый период мы работаем, все те перемены в стране, естественно, отражаются на нашей работе. Но, тем не менее, как можем друг другу помогаем, Да и коллектив, я думаю, тоже помог, понимает эти вопросы сложности, поэтому терпит пока. Поэтому вся страна терпит именно терпим. Но наша задача понять, помочь, сохранить коллектив. Воспитать людей. Ну, это основное, да человеческие души, человеческое понимание, у всех разное, но тем не менее, в основном все понимают. Костяк есть, сохранился, работаем. Ми дуже просимо тати і мам повертатися додому без травм. Так звертаються до вас, шановні працівники комбінату Ваші діти, піклутися про своє життя та здоров'я, дотримуйтеся норм охорони праці. А вам, шановні спеціалісти цього найважливішого напрямку виробництва, ми бажаємо міцного здоров'я, витримки та наполегливості, адже виховати в людині культуру охорони праці завдання не з легких.